-хо -хо. Кто вернулся, кто вернулся, я вернулась. Ну, я, вы поняли, да? Поняли. Да. Я убожество. Зато у меня, я хочу сказать, починилась, но она не починилась, потому что техника же, она априори не может сама взять и починиться. Хотя, фиг их знает сейчас, такая техника, что не знаю. В общем, извиняюсь за такой формат, такой арт-влог, влог, арт. Что? В общем, я перебираю, перебираю работу для комикона. Перебирала, в принципе, здесь. Вот, вот в этой папочке уже то, что точно со мной едет в большинстве своем. Ну, в общем, вся эта папочка точно со мной едет, но не все будет в варианте принтов. Фишка в чем? В этой папке достаточно старые мои работы, и я вам их хотел показать. Вот, вот. И сразу дисклеймер, камера у меня в руках не на подставке. Поэтому, если она. Уп -уп -уп -уп, это я, короче. Сразу LH, чтобы не было в комментариях вопросов, это Lighthouse, это мой писательский, по большей части, псевдоним. Я не использую его для художеств, но, тем не менее, вот такие папочки я им все таки подписываю, да. Потому что Найарт, он так, он чисто для подписи работ. Первая работа всем, всем дико нравится, хотя мне говорят, что она... Она как из My Little Pony. Вот, ну, видимо, из-за цветов. Но на самом деле фишка была в чем? Мне очень нравится, кстати, как вышел череп, очень такой детальненький. И работа такая большая. Простите за блики, у меня отвратительный свет, я знаю. Дело в том, что у нас, в принципе, дома отвратительный свет. Но, как бы, да, это все из-за вот этих папочек, в которых эта штука находится. Так вот, очень детализированный череп получился, и вот это вот все очень детализировано. И мне нравится, как вышли волосы, на самом деле. Хотя вот следы от фломастеров, потому что это фломастеры, это очень-очень-очень-очень старая работа. И где-то год, наверное, даже больше. Но она всем нравится. По-моему, даже кто-то делал принт на рубашке с этой девочкой, девочкой, девушкой. Не знаю. В общем, мне нравятся сережки, вот эта вот фигня, которая у нее на голове. Да. В общем, я не знаю, что было у меня в голове. Ах, да, еще здесь все работы в разнобой, потому что сегодня утром я их все, собственно, сканила для того, чтобы завтра пойти их все печатать. А, вот это вот, собственно, аватарка. Аватарка паблика. А, паблик, по-моему, у меня на странице в ВК он указан. Вот если, если кому интересно, паблик, собственно, так и называется. Най-арт. чтобы вы знали. Вот. И вот это вот, это с момента, когда я училась рисовать Маури, и на самом деле мне она нравится. Вот. А еще я наконец знаю, что это все-таки Маури, а не Маури. Тоже относительно старая работа. Фишка была именно в глазах. Мне на тот момент нравилась очень художница. Мне она до сих пор нравится, она рисует шикарные работы. В общем, мне нравилось, как она рисовала глаза и нравится. Еще я пыталась учиться рисовать рога. Кстати, здесь относительно сносно получилось. Хм, и больше работ фломастерами, и здесь, кстати, цветные, цветные лайнеры, линеры, как вы их по-русски-то правильно называете, на английском, в английском они лайнеры, соответственно, слово line, вот это линия, да, линия. Вот, и, собственно, да, был у меня такой одно время стиль, когда я обводила все именно цветными ручками, причем того цвета, которого должна была быть вещь. Единственное, у меня не было оттенка кожи, и до сих пор, кстати, нету, поэтому я всегда делала вот там, где кожа коричневым, но, в принципе, в принципе наверное, подходит. Кстати, вот эта работа, этот стопудово принт. Она уже подготовлена, и мне она дико нравится. Мне нравится здесь вообще поза платья. Она такая, она не только динамичная, но она еще яркая очень. И, кстати, вот что делать с оригиналом, я не знаю. И здесь даже принт есть на платье. Вот он, принт на платье. Я вообще редко украшаю вещи. Не знаю почему. Я, кстати, хочу этому научиться. И еще работа из той же категории. Моя вампирша с бокалом. Вообще предполагалось, что это вино и что она на самом деле не вампирша, а тупо притворяется. Ну, ну вообще, посмотрите на эту шикарную женщину. Господи! Это же 90-60-90. Ну, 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 ну. Как, как же без вина? я думаю, что это все-таки кровь. А, стандартно мои ломаные куклы. В этот раз с рогами. Не знаю. Но мне нравятся ее волосы. И вообще, как профиль получился. У меня вообще не очень хорошо с профилями. Вот. Это моя первая проба чернил, и я имею в виду чернил те, которые в бутылочке, вы туда окунаете перо и рисуете. Правда, вот э, реснички ей я потом рисовала лайнером, потому что, ну, потому что первая проба, ее моё вот. Ну и, соответственно, розовые сердечки, это совсем не чернила, да. Это не будет входить в разряд принтов, но я повезу э, вот эту саму по себе работку. Я не знаю. Вообще это что-то очень-очень рандомное. Очень-очень рандомное, прям совсем. Больше цветных лайнеров, больше цветных лайнеров. И голубые розы, и синие розы тоже. Вообще очень любила украшать в какой-то момент вот такими вот розочками. И делать всякие, всякие рамочки для работ. Обе работы будут принтами, кстати. Вот, повезу их. Мне очень нравится, как на них получались волосы. Наверное, именно поэтому я их буду, собственно, брать. Вот: мои феечки. В общем, у нас есть одно кафе, куда я никак не могу попасть. Оно открыто под лозунгом кофе и книги. И оно, собственно, предлагает демонстрировать ваши работы, ваши художественные именно работы две недели без взимания какой-либо платы, то есть как галерея, по сути. И даже дает возможность сделать вечеринку по случаю открытия. Ну, в общем, я в один момент очень хотела сделать выставку с феечками, и я неистово рисовала феечек. Кстати, мне очень нравятся и позы их, и то, как они, в принципе, получились. Вот здесь даже сережечки, прям такой аксессуар, и крылья, крылья. В общем, это все было очень детально, очень продумано, и таких работ несколько. Они там где-то впереди тоже будут. А какие-то были всего лишь с одним цветом. Какие-то были с двумя, какие-то были полностью раскрашены цветом. Вот, собственно, с одним цветом. И она мне тоже очень нравится. Как-то мне вообще нравилось добавлять именно один цвет. Такого плана картинка у меня еще одна есть. Там немножко другая девочка, немножко другого цвета волосы. Но вот это мне очень нравится тоже. Здесь даже есть блики, причем блики еще за маской сделаны. <свес> Просто потому, что у меня слишком большой вот такой вот, вот кущий тюбик с акрилом. И я не могу его таскать с собой, а рисую я, в принципе, большую часть времени именно на работе. Ну и в принципе, вне дома. Вот, поэтому, поэтому замазка. А, мои, мои дамы. Соответственно, сломанная кукла. И я, я не знаю, вообще по идее, наверное, она задумывалась как какой-то солдат. Но мне дико нравится, как получились волосы и даже сама по себе поза. Хотя она какая-то странноватая, мне она все равно нравится, вот. А кукла, ну кукла, она такая кукла, посмотрите на ее форму. Хранительница леса, соответственно, и вот эта девочка, она будет в двух разных вариантах представлена на комиконе, кстати говоря. И все все остатки, я думаю, я буду разыгрывать, все что потом останется, потому что я не думаю, что прям все уйдет. Так вот, вот эта девочка, Лененок, кстати, я думаю, из нее сделать персонажа. Вот. Отпишите в комментариях, что вы на этот счет думаете. И можете предложить имена, потому что у меня ноль, ноль идей абсолютно. Но выглядела бы она, по-моему, здорово как персонаж. Какой-нибудь такой. Ее можно даже... Ее можно даже добавить, в принципе, клу в ту же серию. Потому что она тоже не совсем человеченка. О, мои самые любимые. Мои самые любимые. Вот эту я, кстати, сделала черно-белой в итоге потому что несмотря на то, что мне нравится цвет ее волос, мне не очень нравится, как это выглядит в именно компьютерной версии, поэтому я все сделала так и чет на белом. Вот. Вот эта работа нравится всем. Мне она нравится только комбинация цветов. Мне кажется, она могла бы быть лучше, но я не знаю, она реально очень многим людям нравится, на полном серьезе. Вот, вот из-за этого, наверное, с комбинацией вообще всего. Люди странные, странные. Моя любимая феечка. Просто моя самая-самая любимая феечка. И те самые феечки, вот это, кстати, первый из этой серии, кого я рисовала. И поэтому они были цветными. То есть изначально я смотрела, как вообще это будет выглядеть полностью в цвете. Но мне не очень понравилось, поэтому вот дальнейшие вот эти вот, они шли именно с одним максимум, с двумя цветами. Еще из той же серии, то есть вы видите эти глаза. Боже, эти глаза. На самом деле, я просто ленивая задница. Иначе я бы каждый, вот, на каждой картине рисовала какие-нибудь такие глаза. Вообще очень люблю глаза именно рисовать. Вот, была у меня такая фишка. Купидон. Я рисовала ее к 14 февраля. Не этого, по-моему, прошлого года. Или этого. Может быть, даже этого, кстати. И... Нет, все-таки, наверное, не этого. А может и этого, не знаю, не помню. А, в чем была фишка? Я ее не дорисовала, и она долго лежала, и потом я ее дорисовала, и даже, в принципе, ничего так вышло, кстати. Даже не видно, что фломастер и сильно так. так. А, Еще феечка. Это был один из эскизов для татуировки одной моей знакомой. А, он так и не подошел, поэтому я решила, что, ну, а че? почему бы нет? Может, кому-нибудь другому подойдет. А, я не знаю, что это, я не знаю, что это. Глаза шикарно, мне нравится лицо, мне нравится, как легли волосы, мне не нравится вот это, я не знаю, какой-то венок погребальный. И вот это вся кровища, то есть зачем? Вот из этого я тоже хочу сделать персонажа, кстати. Она шикарна, она просто шикарна. У меня, у меня больше слов нету. Еще один эскиз к татуировке. Я обожаю эту картину. Я знаю, что она не очень хорошо получилась. В принципе, вы можете меня кинуть тапками, потому что здесь шестеренки какие-то не очень. Но это сова и вот эти цветы. Вау. И все это, кстати, карандашами раскрашено, и я не очень часто рисую карандашами. Еще один эскиз татуировки для моего знакомого. Он тоже ее не сделал. <с equanim> вот. Зачем я их рисую? Господи. Это старые персонажи из одной из историй. У меня есть целый скетчбук с ними, поэтому отпишите, если вы хотели бы увидеть именно тот скетчбук. Я тогда в ближайшее время могла бы его отснять. Там чисто персонажи, я могу рассказать историю саму, вот, потому что это все у меня в голове на самом деле лежит. Эту работу вы видели, ее историю вы знаете. Это вот эта моя мандала. И мандала, причем мандалы нарисованы на первой странице моей книги. Да, у меня есть книга на английском языке. Она написана, собственно, я ее даже отсылала в издательство, но никто ее не издал. Это вы тоже видели. Это воздух. Да-да, вы помните серию. Это воздух. Тоже будет принт. Кстати, принт получился неплохой. Землю вы видели, мать, э... Мать океана вы тоже видели. Бам! Собственно, это концовочка. Вот это миниатюрные работы, которые будут. Я думаю, что видео с ними я сниму в ближайшие дни. Потому что хватит с вас. -ха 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 -ха. Вот. Так что, да, отписывайтесь по поводу тех вопросов. Для всех, кому интересно, ссылки на себя я оставляю в описании. То есть там есть мой ВКонтакт, мой Фейсбук мой инстаграм и прочие способы связи со мной. Вот, не стесняйтесь, я рада с вами познакомиться, пообщаться всегда, пожалуйста. Единственное, я частенько бываю ленивой задницы, и у меня может занять время вам ответить. Ну, не парьтесь, как бы, да. Вот. Так что давайте, зайцы, до завтра. Да, скорее всего, до завтра. Может быть, до послезавтра. Но на этих выходных точно будет еще одно видео. Так что ждите.